Вы смотрите новости, в студии Иван Лазаренко, и вот главные темы выпуска. В Якутии продолжается онлайн-голосование по благоустройству общественных пространств. Сегодня, 5 мая, акушерки всего мира отмечают свой профессиональный праздник. Как можно получить квартиру по программе переселения в любом уголке Якутии? В связи с завершением сроков эксплуатации ледовых переправ, а также из-за сложившейся теплой погоды, с 30 апреля все ледовые переправы на территории республики закрыты. Несмотря на это, автомобилисты подвергают свою жизнь и жизнь своих пассажиров опасности и выезжают на лед в несанкционированных местах. В целях недопущения происшествий на водных объектах и гибели граждан инспекторы ГИМС МЧС России совместно с представителями ГИБДД, Службы спасения Якутии и административной комиссии мэрии Якутска проводят совместные рейды по выявлению несанкционированных съездов автотранспорта на лед в местности Даркылах, близ города Якутска. Специалисты МЧС России напоминают, в текущий период категорически запрещен съезд автомобилей на лед. За несанкционированный выезд на лед предусмотрена административная ответственность с наложением административного штрафа. Жители 8 отдаленных районов республики прошли всероссийскую перепись населения. Перепись завершилась в Алайховском, Анабарском, Булунском, Жиганском, Момском, Нижнеколымском, Среднеколымском, Устьянском районах. В 7 районах – Абыйском, Хамгинском, Верхневилюйском, Верхнеколымском, Горном, Оленекском и Вено-Бытантайском – перепись прошла только в некоторых населенных пунктах. В настоящее время проводятся проверочные мероприятия и подготовка материалов к отправке в Якутск для дальнейшей обработки. Труднодоступные и отдаленные территории Якутии, не охваченные переписью в апреле, пройдут ее в ходе основного этапа, который запланирован к проведению осенью 2021 года. В рамках нацпроекта «Жилье и городская среда» в Якутии продолжается онлайн-голосование по благоустройству общественных пространств. Всего в нем уже приняли участие 10 267 человек. Наиболее активно голосуют жители городов Нюрба и Покровск и сел Сунтар и Майя. Наименее активны жители Намцев, Чурапчи, Ленска, Алекминска. Отмечается, что хоть город Якутск и набрал много голосов, но в процентном соотношении с населением столица республики сильно отстает от других населенных пунктов. Такая же картина наблюдается в Мирном и Нерюнгри. Всего в рейтинговом голосовании принимают участие на общественное пространство 13 населенных пунктов. В городах Алдан, Ленск, Мирный, Нерюнгри, Нюрба, Алекминск, Покровск, Якутск, в поселке Айхал, в селах Майя, Намцы, Сунтар и Чурапча. Проголосовать за проекты можно до 30 мая 2021 года на единой интернет-платформе. Получить новую квартиру по программе переселения из аварийного или ветхого жилья теперь возможно в любом населенном пункте Якутии. Так, в этом году в столице региона новые квартиры получили 3 семьи из села Казачье Устьянского района. При этом они не являются собственниками, а их квартиры по месту жительства находятся на балансе муниципалитета. Каков порядок подачи заявки, в материале Саргаланы Неустроевой. Новый дом, в котором жители села Казачьего стали обладателями квартир, был введен еще в январе этого года. При этом, по словам застройщика, опередить срок сдачи удалось практически на год, благодаря чему заехать в новые квартиры можно прямо сейчас. Мы начали вот этот комплекс застраивать в 2018 году, начали устанавливать свайное поле, и весной 2020 года мы уже стали дома готовить на сдачу. Домостроительный комбинат каждый год участвует в программах переселения. То есть у нас и 203-й квартал, и воинская часть, и здесь. То есть мы каждый год участвуем в программе переселения из ветхого аварийного жилья. Дом в Казачьем, откуда переедут новые жильцы, был признан аварийным 2 года назад. Обошлось без извечных тяжб. Здесь постаралась администрация района. Однако, как признаются жители аварийного жилья, в том, что они могут переехать в Якутск по программе расселения, верилось с трудом. Сказали, что аварийный дом, и мы получим в Якутске квартиру. Еще ничего не оформляли, мы просто копию паспорта дали, все. Попросили нас. Ничего не говорили, мы просто вот сказали, в Якутске будет квартира, и все. Мы даже сами в шоке были.
На сегодняшний день необходимо ликвидировать более 1 150 000 квадратных метров аварийного жилья в республике до сентября 2025 года. Так, чтобы стать участником программы, муниципалитету необходимо направить заявку в дирекцию жилищного строительства с уже готовым списком собственников. Механизмом реализации программы является, это у нас 4 способа. Это приобретение, значит, у застройщика в строящемся доме, вот как, к примеру, вот этот дом. Приобретение у застройщика в введенном доме, приобретение квартиры на вторичном рынке и выплата возмещения собственникам изымаемых жилых помещений. Объемы начиная с 2021 года очень увеличены. Я имею в виду в части исполнения целевых показателей. До конца этого года мы должны ликвидировать еще плюс 215 000 метров, что накопительным итогом составит 325 000 метров аварийного жилья до 1 января 2022 года. В случае с нашими героями их квартиры будут находиться на балансе Устьянского района с возможностью дальнейшей приватизации собственникам. В очереди на жилье стоят еще 2 семьи, которые также получат квартиры в Якутске уже в этом году. Саргалана Неустроева, Георгий Григорьев, Якутск. К июлю этого года рабочие закончат отсыпку площадки под новый аэропорт в Мирном. Об этом сообщили в Мирнинском управлении автомобильных дорог. Первый этап строительства, отсыпка под земляное полотно, начался 5 месяцев назад. Работы ведутся круглосуточно, без выходных. Задействовано более 20 самосвалов, бульдозеры, катки и другая техника. Под площадку нового аэропорта уйдет 500 000 кубометров грунта. Для сравнения, этого бы хватило, чтобы построить новую дорогу до поселка Орлах. Через 2 месяца после отсыпки работу начнут уже строители. В июле здесь пробурят скважины и поставят сваи. Каждый работник чувствует эту ответственность и важность исторического момента. Мы все являемся частью истории, которая на наших глазах здесь разворачивается и творится. Очень серьезные требования по качеству. К данным работам круглосуточно работает и лаборатория, и строительный контроль. Поэтому много народу, много техники, и большие задачи. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям совместно с волонтерами Победы Якутии запустили акцию «Георгиевская ленточка». Ежегодно к 9 мая ребята бесплатно раздают символы Победы. В этом году волонтеры реализуют более 20 000 ленточек на главных площадях столицы. Также, по словам руководителя движения, в этом году волонтеры устроят праздничный парад Победы под окнами ветеранов Великой Отечественной войны. Мы понимаем то, что с каждым годом актуальность в сохранении исторической памяти о Великой Отечественной войне возрастает. А именно потому, что, например, на сегодняшний день участников, ветеранов Великой Отечественной войны всего-навсего осталось 52 человека. Поэтому ответственность за эту память ложится на нас, на молодежь. Ежегодно 5 мая акушерки всего мира отмечают профессиональный праздник. В этот день наша съемочная группа побывала в Республиканском перинатальном центре, чтобы показать труд самого важного человека с первых дней малыша. Туяра Кириллова – акушерка со стажем. За 24 года, благодаря ее заботливым рукам, на свет появились несколько тысяч детей. Сначала Туяра трудилась в Вилюйском родильном отделении. 20 лет практики в Улусе научили ее всем азам этой ответственной профессии. Сейчас в столице республики, в новом перинатальном центре, Туяра работает посменно. За сутки акушерки могут принять порядка 30 родов. Каждый род – это особенный случай. Каждой женщине надо найти особенный подход. Надо сделать так, чтобы женщина доверилась тебе. Вот это самое важное. Это счастье — принять роды, увидеть вот это все первыми. Мамочки в перинатальном центре рожают в индивидуальных родовых залах. Для них есть кровать, аппарат для слежения сердцебиения малыша, специальный столик для обработки новорожденного и весы. Все для удобства рожениц. Есть такие у нас мячи. Здесь это для облегчения схваток. У нас подключается КТГ, аппарат слежения за сердцебиением плода, ребенка и за схватками. За год в данном центре появляются на свет около 6 000 малышей. Из года в год рождаемость повышается. Все из-за улучшения качества жизни, отмечают специалисты. Важную роль играет и государство, которое выплачивает хорошую сумму новорожденным.
Благодаря социальным выплатам, которые дает нам наше государство, и республиканским выплатам, все-таки вот по нашему наблюдению стало больше женщин, которые приходят к нам в 3-й, 4-й раз. То есть многорожавших женщин стало больше. Увы, становится больше и сложных рожениц с различными диагнозами. Среди частых патологий – сахарный диабет и анемия. Наблюдение обязательно. Тяжелые женщины поступают после операционной преэклампсии, тяжелой степени, средней степени поступают. Поэтому с ними работают очень внимательно, грамотно. И все назначение врача выполняем добросовестно. Труд акушерок незаменим. Они правая рука врача, близкие подруги мамочек и их первые помощницы в нелегком пути материнства. Ведь именно от опыта и знаний акушерки зачастую зависит здоровье и даже жизни матери и ребенка. Елизавета Васильева, Джулстан Иннокентьев, Якутск. Николаю Чернушкину, бодибилдеру из Челябинской области, 74 года. Впрочем, на свой возраст пенсионер не выглядит и вдохновляет молодых отличной физической формой и различными победами на соревнованиях. С раннего школьного возраста и вплоть до пенсии Николай Чернушкин активно занимался лыжами. Однако постепенно оставил зимний вид спорта и полностью посвятил себя бодибилдингу. А бодибилдингом я увлекся где-то с 45 лет. Начал подкачиваться, а с 50 в 50 лет уже бросил лыжи и уже стал непосредственно на стезю бодибилдинга. Со временем Николай стал участвовать в различных соревнованиях и притом весьма успешно. Помимо побед, бодибилдинг подарил ему новую профессию. Выйдя на пенсию, Чернушкин неожиданно стал востребованным тренером. Ушел на пенсию и поступил в тренажерный зал лидера, инструктором. Потом я перешел в Олимп. И 2 года назад, когда открылся вот этот новый клуб, меня пригласили сюда работать. И до сих пор я инструктор матфитнеса. Здесь Чернушкина знают не только его ученики, он является примером для всех посетителей. Он может просто подойти и поправить технику, там, даже если это человек не на индивидуальных занятиях. То есть внимание и к другим посетителям центра, и к своим ученикам у него просто феноменальное. Феноменален пенсионер Николай Чернушкин действительно во многом. Но самое главное, по его словам, это не внешняя подтянутость и даже не новая профессия и интересный досуг, а крепкий иммунитет, способный противостоять любым вирусам. Анна Васильева, Николай Коровин, Челябинская область. К этому часу пока все новости. О развитии событий мы расскажем в наших следующих выпусках. Оставайтесь на нашем канале, не переключайтесь.